Москва. Крупнейшее киберспортивное событие России и СНГ. Финал континентальной лиги League of Legends. Это зрители, заполнившие трибуны 12-тысячного Ледового дворца. Это слезы фанатов Нави и Торнадо Рок. Это надежда в сердцах болельщиков Вега Сквадрон. Это радость поклонников Альбус Нокс Луна. Это лучшие в мире косплееры. Это выдающиеся атлеты на одной сцене с киберспортсменами. Это эмоции максимальной яркости. Это League of Legends. Это киберспорт. Это глобальный спорт на десятилетие. Ты готов стать новой легендой? Команды Peugeot Total и КамАЗ Мастер доверяют свою технику маслам Total.